Кричи! И всяких неродных предметов. Потом я ложим мой, человека скоро, на колено, чтобы вверх, внизу. Давай, давай, стекла давай, вся давай. жидкость. Такими давай. движениями выкачиваем воду. Теперь. Раз, ты под голову, давай. Ноги туда, я... ноги вверх. Вниз. делаем мне Голова должна быть внизу. Под голову надо положить валик. Или какой-то предмет. Давай, голова запаркнись. Давай. Ложи, ноги, ложи, ложи, Делаем, по-моему, со сердцем. Один вдох. На затем... И раз, два, три, четыре, пять. Вдох. Раз, два, три, четыре, пять. И так продолжаем до приезда скорой. Значит, сегодня Согласно плану взаимодействия подразделений рыбоохраны области, водолазной службы города были проведены учения именно по оказанию помощи терпящему бедствия на воде рыбакам. Вот. То, как не нужно делать, как нужно поступать в случае получения этого извещения, когда человек тонет уже непосредственно на воде. Тем что тонет человек, в первую очередь нужно посмотреть, в каком состоянии он в адекватном находится или неадекватном. Подплываете ему в первую, в первую на со спины, чтобы он не мог вас утопить. Бывают такие часто случаи, что человек начинает стараться со спасателя ухватиться и топит его. То есть заплываете сзади, говорите, поддерживаете постоянно его морально, что все спокойно, все хорошо, я тебя спасу. Если видите, что человек уже более-менее успокоился, Делаете так называемый морской захват, когда пропускаете руку ему следующим образом и буксируете уже его на спине к берегу. Подбородок. Подбородок. Плывете. следующим образом, чтобы он не воды не нахлебался. Можете при этом сказать, что вам предложение, что подбородок при этом держим? Хорошо. Буксируем пострадавшего следующим образом. При этом подбородок держим на поверхности воды, чтобы не захлебнулся. Потом. Потом, когда уже на берег вытащили, как было показано, идет излечение. Смотрим, чтобы во рту не было ни водорослей там. И через колено. Так, так. это было показано. Голова снизу. И нажимается, чтобы легкие вытолкнули воду, которая находится внутри них. Заступник начальника Сумы рыбоохороны Голдин Михаил Иванович. Значит, согласно плану работы э, на этот год, э, у нас были запланированы, и э, мы сейчас стали свидетелями, то проведены э, учения э, по э, спасанию э, утопающего рыбалки любителя. Для этих учений мы попросили, та были со, спильно с ними проведены ритуальную службу нашу и э, службу МЧС э, области. Э, умовные учения эти, ну, мы видим, как они прошли, но ну, хотелось бы э, так, чтобы они оставались, оставались как учения. Э, Особовый склад э, в количестве 26 человек. Э, наша мета была показать ему, как э, диеты в экстремальных ситуациях э, при обнаружении, э, надходжении и э, да, дальнейших действий э, по спасанию рыбака-любителя. Вот сегодняшние учения, они безусловно пойдут на пользу вашим ребятам. Подскажите, пожалуйста, ваши Рекомендации, как не попасть в такую ситуацию? Ну, естественно, что пойдут на пользу, потому как даже пословица легко в учении, трудно учение легко в бою. Ребята и наши ребята, я думаю, телезрители посмотрели, и как даже оказывать первую необходимую помощь утопающему. А что касается, как неправильно делать, ну, мы все видим, э, как рыбак э, сидел на краю лодки, а моторная лодка прошла мимо его и волной его переверну, перевернула. И э, без соблюдения э, средств спасения он находился в лодке, что запрещено э, согласно правил рыбальства на водоемах. Государственный инспектор сомы рыбоохраны Кулика Игорь Леонидович. Что я хочу сказать. Такие учения очень полезны для, не только для работников органов рыбоохороны, МЧС и спасательной службы, но и рядовых граждан, которые должны видеть, как себя вести в экстренных ситуациях. И хочу обратиться к нашим рыболовам, любителям и населению. Сейчас очень много людей купили моторные лодки, водные мотоциклы, но забыли, что надо соблюдать правила дорожного движения не только на суше, но и на воде. Не надо себя хамски вести на воде. Нельзя сбивать людей, которые плавают на лодках. Нельзя направлять транспортное моторное средство на людей, которые купаются. Надо себя вести культурно не только на дорогах, на наземных, но и на воде.